Вторая часть прихожей. Также место для всяких мелочей, книжки, статуэтки. Все это за стеклом, все подсвечивается, все видно. Далее, обратите внимание, все компланарно. Но здесь у нас шкаф. Здесь обязательно место для курток, чтобы переодеться, завязать шнурки. И смотрите здесь, что единая стена, но здесь у нас вход в санузел. А? Каково? И все это в едином ансамбле, и ничего не выпирает, все в едином цветовой палитре.